Февраль 2017 года, мы находимся в Харциске. У нас сегодня встреча у камина в доме Евгения Никифоровича. Евгений Никифорович, продолжая нашу беседу, я хотел бы вам задать вопрос о поэтическом наследии Николая Петровича Храпова. Для меня, конечно, Николай Петрович Храпов является чем-то, даже, можно сказать, незаменимым. В том плане, как его вся жизнь была посвящена Господу, и в то же время он нашел возможность как-то воплотить свои замыслы и писателя, и поэта. И поэтому в этом плане воспоминанием, конечно, всегда у меня является самым светлым в моей жизни. Я думаю, что начну с того, как в Москве проходили библейские курсы еще тогда. На курсах учились братья Совета Церквей. Учились, и кто-то и учил. Тогда Николай Петрович преподавал догматику. Мне поручено было преподавать апологетику. И так мы встречались. И однажды, когда закончились уже курсы, говорю: брат дорогой, удели мне один день полностью. Один день полностью. У нас уже был открыт музыкальный хоровой отдел в 1978 году. Между прочим, открытие было в доме Смирновых, и руководил Петр Васильевич, присутствовал Николай Петрович и Куксенко. И тогда поручили мне ответственность за музыкальный хоровой отдел, а Николая Петровича как бы надзирателя от Совета Церквей за нашим отделом. Поэтому где-то года два у нас получилось очень тесное сотрудничество с ним. Хочу сказать, что примерность его служения, конечно, для меня осталась примером. Он всегда являлся на курсы раньше, готовил проповедь. И в заключении приезжал, тоже проповедью готовил все это. И в такого высокого плана, несгибаемого. И вот тогда, когда он попросил один день уделить для него, конечно, я согласился с вашим желанием. Говорит: брат дорогой, нас вот как-то Бог свел. Не литературное служение поручил тебе, музыкальное. И вот я очень-очень хочу, чтобы ты побыл в Коломне. Хочу что-то кому-то передать. Когда-то он чувствовал, что уже его дни сочтены на свободе. Вот. Приехали мы в Коломну. Он весь день водил меня по Коломне, рассказывал, где, как служение, где начиналось, где были трудности, где мама его там в Кремлевской, Коломенской стене жила, комната там была все-таки. Много водил. Уже темно стало, все, уже вроде и усталость действует. Он говорит: а теперь самое главное, пойдем в квартиру моей сестры. Пришли, она моложе его была в квартире. Он в зале вот так поставил кресло, говорит: садись здесь. А я сел, а он из комнаты выводит свою мамочку. Высокая ростом, худая по-русски, по-украински худая это плохая, в смысле неполная, так в черном вся. Он поставил табуретку напротив меня, мама,
Вот этому брату ты должна все рассказать. Расскажи, как ты пробиралась к моему отцу в Архангельскую область, как он умирал, но чудом выжил. А ты пробиралась по снегу в ботинках, шла по насту, а на Насте оставались кровавые следы. Она вот так с меня смотрела, потом, ох, закрыла глаза, и слезы потекли. И, по сути дела, она все сказала и ничего не сказала. Вот так. Его где-то через полгода арестовали, через месяц меня арестовали, уже больше с ним не встретились. Его Надя, дочка, писала мне письма в зону. Евгений Никифорович, мы осиротели. Мамочка не выдержала последнего ареста и ушла в вечность. А потом, где-то прошло полгода еще, а теперь мы совсем осиротели. Папа ушел в вечность. Моя спутница как-то подъезжала ко мне на свидание, и вот удивительное интервью «Голос Америки» было. Вчера в вечность в СССР ушли двое. Генеральный секретарь КПСС, богач в Кремле, и Лазарь в тюрьме. Да, вот это. Расскажут, что дети приехали на свидание, туда очень далеко, последняя зона была на Мангышлаке в Казахстане, и не дали свидания. А он писал письмо, знаете, какого содержания? Какая скромность в желаниях. Детки, если приедете, привезите ржаного хлебушка и квашеной капусты. Но даже это не приняли у них ничего. Через 2 дня после их он ушел в вечность. Не знаю, мы не все знаем, как он ушел в вечность, но некто из заключенных передавал, что перед этим ему как-то устроили как бы ссору. Он как бы поссорился с кем-то из заключенных, и драка образовалась. Из-за этого его лишили свидания. Может, потому что он внезапно ушел вот тюремный такой эпизод, не знаем мы, как растолковать. Но когда в Таджикистане шла война, а война шла между мусульманами. Там у них шииты, сунниты и исламиты, 3 партии. И, по сути, они за власть боролись. И вот руководитель одной из группировок был вор в законе, мусульманин. И его спросили, вот, ну, кто, конечно, там журналисты, наверное, какое течение, какую веру вы считаете правильной? Вот если говорить о правильности веры, то я считаю, единственная правильная вера заключенного, который со мной сидел, по фамилии Храпов. Мусульманин, вор в законе. Вот. Ну и, конечно, потом уже беседы немножечко с мамочкой, с его так, и вот все такие обстоятельства заставляли со святостью вспоминать о нем. Есть стихотворение у него, поэма матери. Если хотите, я могу рассказать, как это, да, как он описывает, как у него все было. Ты, наверное, опять загрустила, одинокая, скорбная мать.
Когда внучка тебе сообщила, что решил я еще пострадать. Да решил, хоть и мог не скитаться по застенкам тюремным опять. Мог бы жизнью в семье наслаждаться, мог на старость себя утешать, мог, как многие, скромно трудиться, громко петь, Божий дом посещать, горячо, откровенно молиться, даже бедным в нужде помогать, быть в почете в кругу атеистов, жить спокойно, ходить не боясь, уважаемым быть у баптистов, пировать у попов не стыдясь. Но подумай, а будет ли честно оставлять мне священный порог, когда Церковь Христа повсеместно осаждает лукавство порог, когда святость опять попирают суетливо за мзду торгаши, и без страха обет нарушая, предаются шутя за гроши. Кто же встанет за истину, мама? Кто малюток к Христу приведет, кто лукавых служителей прямо обличит, кто утешит сирот? Нет, я думаю, ты не осудишь, как и прежде, за выбор меня. Вновь молиться за сына ты будешь, материнскую верность храня. Нам обоим с тобой надоели лицемеры, простые на вид. Много, мать, мы с тобой посидели от язвительных горьких обид. Много горя с тобой пережили, невозможно всего описать, и как будто на свете не жили, а пора уж пришла умирать. Помню тех, кто уют наш нарушил, когда первые слезы из глаз я ронял и внимательно слушал твой простой материнский рассказ. Про отца тогда ты говорила, как его забирали от нас, как ему передачу носила, как его ободряло в тот час. Ранним утром его угоняли в арестантской толпе на вокзал, обнаженные сабли сверкали, их суровый конвой провожал. С ними рядом ты тоже шагала от тюремных ворот до конца, то братишку к груди прижимала, то слезу вытирала с лица. Вдруг, на быстром коне угрожая, конвоир к вам с отцом подскакал, и клинком обнаженным сверкая, отойти он тебе приказал. Сердце сжалось, облитое ядом, ты стоял пред ним, как стена. Не уйду я от мужа, но рядом с ним пойду, ведь ему я жена. И ничто победить не сумела, и преклонности духа в очах, ты шагала уверенно, смело, с арестантским мешком на плечах. Лишь неровная речь то и дело пробивалась у вас на ходу. За святое, великое дело вас обоих под саблей ведут. На вокзале с отцом распрощалась, поздно, помню, домой ты пришла, тяжело на постели опустилась, и со вздохом ты нас обняла. С тех пор в нашей жизни суровой было много больших перемен, но венец христианский, терновый, оставался для нас без замен. За отцом по дороге тернистой вскоре сын твой пошел, и опять довелось тебе снова томиться, у ворот с передачей стоять. Хоть тебя мне потом заменила дорогая подруга, жена, но, как видно, до самой могилы ты, как мать христианка нужна. И теперь, как с отцом по дороге, рядом, бодро, спокойно ты шла, будь со мной, хоть и быстрые ноги, беспощадная старость свела. За Христа пострадать не обидно, не обидно позор пережить, отрекаться от Бога постыдно, еще хуже предателем быть. Рано, мать, мы с тобой посидели, много слез вытирали с лица, но немного осталось до цели. Будь верна ты Христу до конца. И очень сожалею, что его знаменитая трилогия «Счастье потерянной жизни» не было в нашем издательстве издано. Оно издано потом где-то
и Фриденштейн, по-моему, протестант, но как-то не было это отмечено. Потом мне пришлось читать его хорошую книгу «Дом Божий и служение в нем». Ну, хотя он своеобразно там, оригинально высказывается по многим вопросам служения. И этого надо как память запечатлеть. Но ее не издали, а начали переделывать. И сейчас вроде вышла книга «Библейские принципы служения», что-то такое. Библейское учение о церкви. Как? Библейское учение о церкви. Библейское учение о церкви, да. Ну, конечно, там что-то переделывалось, все, но мне это скорбно было воспринимать. Вот такого плана, потому что он для меня как пример преданности. И если даже где-то догматически можно, то как оригинал, как светлую память нужно было сохранить. Ну, так его еще сборник стихов небольшой избран, «Голос правды», а так вот все. Ну, и когда он умер, то интересно, что вот старая старица, мать, еще сумела на его похоронах быть, а вот он ушел в вечность в 68 году жизни. Так подсчитывают, что где-то около 30 лет он провел в местах лишения свободы за имя Господа. Поэтому для меня он очень яркий пример. Поминайте наставников ваших, которые проповедуют вам Слово Божие, и взирая на кончину жизни, подражайте вере их. Может, моя копия слабая, подражание, но я хотел бы, конечно, верность такую бесподобную испытать. Ну, в поэтическом плане. И вот когда мы там встречались, мне еще просьба, брат, есть. Ты музыкальный хоровой возглавляешь отдел, я поэтический. Вот напиши музыку на память. Стих дал, какой восторг и мысль, и смысл наслаждения в таком общении выразить нельзя, когда взаимно уважением со всех сторон съезжаются друзья. Я написал в 3-м томе такое одноименное название из гимна. Я просто как с ним вместе запечатлели вот это. Первая моя встреча с ним. Тогда Иосиф Данилович Бондаренко был в нашем братстве. Я еще жил в Урале, и там был ответственный за уральскую молодежь. И там на Совет Церквей ездил Борис Евтихьевич Харитонов. 2 срока он сидел, потом как-то он не оказался уже в Совете Церквей. И он говорит: брат дорогой, есть очень важное поручение. Когда Иосиф Данилович жил в Риге, и он был как бы кассиром нашего братства, нужно отвести средства. А такое время было, на вокзалах трудно было сидеть, потому что проверки были всякие. Но я, конечно, согласился. Я чего, сеточка раньше для хлеба была такая буханочка, и там вместо буханочки завернутые денежки. Ну, я на вокзале сидел, потом в Ригу приехал, все нормально. Ну и последнее электричество на Кегумс в Риге. Я приехал совсем темно. А отыскивать он где-то на хуторе в лесу. Я искал и не нашел. И чего, думаю, что же теперь делают-то? Ну, я в детстве вырос в лесах, в лесу ночую, да и все. Уже нашел, бревнышко под голову подложил. Вдруг, гляжу, свет зажегся. Я тут пойду, интересно, взглянул, кто это. И взглянул. И это Иосиф, оказывается, Даниловича. И Храпов заходит туда. После очередных уст, это было первое мое свидание с ним.
Ну, сказать, что он необразованный, я бы не мог. Ну, так, школу он закончил, потом он был на факультете, литературном факультете, значит, от МГУ был филиал в Костроме. И он там учился уже где-то 3 или 4 курса. Потом нужно было на последние 2 или 1 курс пересесть на Москву. И его посылали. Но перед этим там диспут произошел. И он, хотя не был ни крещенным еще, ни покаявшимся даже, он, конечно, выступил в защиту истины Христовой. Его лишают этого возможности ехать в Москву на МГУ. Так он был известен все-таки, что-то он принимал из этого. А после и суд у него 5 лет, и потом прошло все. Ну, конечно, у меня вот что юношеское было, я вроде уже и оставил. Но когда пришлось с тюремным и университетом столкнуться, то думаешь, кто знает, может это и последние годы жизни, и с музыкой такое прощание. Ну, как Виссарион Григорьевич Белинский сказал, поэт не тот, который может написать стих, но который не может не писать. Ну, вот такая потребность появляется, как бы что-то оставить и что-то, ну так, у меня-то было много прочитанных произведений, все. Я же хотел сначала начинать свой курс обучения в литературном институте. Не музыки, да. Просто у меня моим наставником был всегда мой старший брат, который сейчас пресвитер. У него и один институт геолого-разведочный. Правда, он не закончил, его в армию забрали, а потом он с отличием закончил институт железнодорожного транспорта. И школу он с золотой медалью закончил. А я нехороший был в юности, меня кидало в плохие компании, меня всегда вытаскивало. Ну и он мне говорит, ты что, хочешь стать писателем? Может, он грубо выразился, но, наверное, придется сказать. В наше время писатель – это проститутка, которая предается тому, кто больше платит. Ты никогда не будешь. Ты же и комсомолец, и партийный, никогда ты не будешь. Ну вот я как-то послушался, пошел по музыке. А это, видно, так все-таки большой интерес к поэзии всегда осталось таким планом. Ну так что. А так сейчас у нас многие пишут, но проходит не так много уже стихотворений. Иногда присылают целую пачку. Я уже сейчас не занимаюсь этой редакцией, все. Ссылаюсь на Ивана Петровича Плетова, он ему ответил и все. А так оригинал всегда виден, что-то. Изюминка, как мы выражаемся. Как мне вот доченька моя, в ссылке у меня была Оля, дочка, ты, наверное, знаешь, да, осталась. А маленькая она была, беленькая такая. Я ей посвятил одно стихотворение. Дверь со стоном железным раздвоилась. Распахнув ненасытно гортань, первый раз я идти удостоился за Христа на великую брань. Здесь в тюрьме с арестантскими клетками, где зловещий навис потолок, я припомнил дочурку 3-летнюю, проглотив горький слезный комок. В час молитвы за церковь гонимую на коленях стоит вся семья. Окружи свою мамочку милую, среди всех плачет крошка моя. Сиротинка моя, синеглазая, Бог считает слезинки твои, все не заблистают алмазами.
вечном царстве Христовой любви. Вот тогда вот это синеглазая алмазами, эта рифма сама как-то выродилась с большим чувством, потому что все обращалось. Ну вот, большие чувства рождают и большие мысли. Одна поэтесса, ну она мирская поэтесса, но все интересно. У меня, говорит, нехорошее сердце, все ему надо, ко всему дело, болит, лезет везде. Я говорю, перестань, уймись, ну ты надоела мне, ну дай пожить немножко. А заканчивает, а в общем боли. До последнего вздоха, изнывает любой чепухи, потому что когда нам как следует плохо, мы хорошие пишем стихи. Вот очевидно это тоже. Поэтому Николай Петрович это заставило и выкристаллизовалось вот и поэзию и прозу, конечно, в таком плане. Прекрасно. Это, конечно, я как на память молодым поэтам. А вирши Есенин пишет как? Стишком блеснуть ведь всякий может. О девушках, о звездах, о луне. Но мне другое чувство душу гложет. Другие мысли давят череп мне. Действительно, как вот это. Ну и потом это все-таки все равно удел юности больше. Я вот уже как после с издателем сдружился одного литературного общества. Он как бы, снисходя ко мне, издал стихи. А в общем, говорит, мы не очень их уважаем, стихи. Напишите хоть одну прозаическую книгу. Вот так вот. Как вот Савченко, поэт, наш земляк мариупольский. Я, конечно, не прочитаю весь, но 2 куплета я прочитаю. Это бесподобный юмор в защиту истины. Там диспут устроили во время, когда я в тюрьме был. В Запорожье поэтому, да. И 2 дня ничего не могли сделать, потому что он так владел и словом, и стихом, и научные у него данные хорошие, и горячая вера в Господа. На 3-й день решили вызвать из Ленинграда философа. Да. И там интересно так было. Этот философ был очень тучный. Он зашел на сцену, 3-й, так, ну где тут этот врач Савченко? Я его сейчас одним махом на лопатки положу. Я ж на этом деле ни одну собаку съел. Ходит Савченко, с виду скромненький такой, все. Я врач Савченко. Ну, сначала я хотел бы соболезнование выразить. Какое? Ну, что вам в защиту атеизма приходится быть на какой-то отвратительной диете. Собак есть. Вы, наверное, исполнили поэтому. Ну, зал засмеялся. Это уже было полупоражение. Тот пришел в ревность, а что-то в науке стал доказывать все прочее. А он научно очень подкован. И говорит врач Савченко: профессор, философ, я думал, действительно вы что-то новое внесете, а вы, гляжу, полонеза от майонеза отличить не можете. Ну и после этого у него и опыт сделали, но ввиду того, что он находился в регистрированном церкви, только по этому не посадили, наверное. Ну и вот он пишет: от политики страшно устали мы, опротивили нам болтуны. Надоели и Маркса, и Сталины, и другие жрецы сатаны. Отшагали мы маршами левыми, окосели от сей левизны. Завели нас безбожные Ленины в топь бессмысленной с Богом войны.
я считаю, безусловно, самый шедевр. Даже светские поэты, вряд ли кто бы мог так соперничать с ним. Ну, это так уже. У него много стихов и прозы. У него есть произведение такое толстое, «Спутник христианского врача». Он и врач по образованию, и доктор, сейчас богословие. Эрудиция бесподобная. Ну, это как на вопрос отвечая, кого из современных я бы так хотел поощрить, и кто мне нравится. Конечно, я считаю. И потом он очень все считает, что нужно защищать наше братство. На стройке от него один раз шлакоблок упал на голову, он думал, что его конец. А там пишет: Господи, для чего ты пролил жизнь? Наверное, для того, чтобы я защищал узников братства Совета Церквей. Прям так что душой он наш. А вот где-то там уже, там чего не могу сказать. Вот в таком плане. Прекрасно. Слово за поэтический цех замолвлен.